Друзі, всім привіт! Ви на каналі Астрофеномени і сьогодні ми будемо розмовляти із міжнародним астрологом Владом Росом. Отож, не перемикайтесь, готуйте питання на наступні ефіри і залишайте їх в наших коментарях. Пане влад, вітаємо вас на каналі Астрофеномен. Раді вас бачити. І вересень уже розпочався. Можливо, розпочався не так, як хотілось би, через масовані обстріли на всій території України. Проте давайте поговоримо із вами, яким буде все ж таки вересень для України. Ну такий переломний місяць. Дійсно, сітябрь вже вересень да, для України буде таким. важным, сложным, но и переломным. Марс заходит, планета войны, в кардинальный знак зодиака. Марс это планета войны, она отвечает за военные действия. А кардинальные знаки зодиака, такие как Козерог, такие как зодиакальный знак Рака, да, или, значит, у нас есть еще и значит, весы кардинальный знак зодиака. Да? В любом случае, когда вот переходит планета, отвечающая за войну, Марс кардинальный знак зодиака, то кардинально все меняется, фронт, война там, и так далее. Ну и нас ожидает 3 сентября новолуния. И после 3 сентября, опять на растущей луне, мы можем неожиданно куда-то залезть, например, я так думаю, в Брянскую область, там, и всех неожиданно Удивить россиян в очередной момент, что опять какие-то, как сказал тут у нас двойник Владимира Путина на встрече с детьми значит, 2 сентября, значит праздник школы, да, что в общем-то какие-то бандиты у нас ходят по Российской Федерации, но ну, очередная партия украинских бандитов будет на очередной территории Российской Федерации, это может быть и Белгородская область, это может и Брянская область. Ну, а самое главное, вот я вот вижу такую самую большую сверхзадачу а, этой осени, весны следующего года, войти в Орловскую область. И там уже держать Москву а, на мишени, на пушечном выстреле. А, потому что война закончится в Москве. Мой вот прогноз на моем канале, дорогие друзья, есть канал Влад Рос, сбывается, сбывается. Да? Я говорил, что начало осени будет пылать Москва. И она начинает постепенно пылать. Сейчас еще на этой неделе у нас ждет День Москвы. Мы устроим грандиозное файер-шоу благодаря Марсу, который переходит в кардинальный знак Зодиака Рака. А Рак это всегда защита, защитники. Поэтому очень интересный месяц. Еще и 18 сентября у нас частное лунное затмение. Ну а в затмение взрывается все что угодно. Да, может даже взорваться какая-то Курчатовская станция или они сами ее подорвут. Ну, по крайней мере, вот всегда, когда начинается период коридора затмений, лунные, солнечные у нас, вторая половина сентября, начало октября пройдет под звоном колоколов этих затмений, поэтому всегда в затмении могут взрываться значит, какие-то атомные значит, реакторы. Ну, как кто помнит, Чернобыльский реактор был ровно взорван, взорвался в день лунного затмения. Ну и к нам еще подлетает комета, понимаете, а Чернобыльская АЭС была взорвана именно тогда взорвалась она, значит, потому что в тот момент подлетела комета, значит, над Землей. И сейчас к нам тоже приближается комета, она громаднейшая. Комета Хэлла бопа если помните, была такая в 90-х годах, это такая же громадная, ее можно видеть невооруженным глазом. Ну и у нас будет очень мощное противостояние Сатурна и Солнца буквально на этой неделе. Ну и считается, что а Сатурн приближается на самое близкое расстояние к Земле, которое только может быть. А Сатурн ⁇ это планета больших кардинальных изменений, в том числе и на фронте. В том числе, если вчера, вчера еще Украина проигрывала, то она начнет побеждать. Вот такой переломный момент. Ну и самые большие несчастья, которые связаны с воздухом, с падением с высоты. Вот сейчас будут и самолеты падать. Кстати, они уже начались к сожалению, падать и в 16 у нас вот недавно упал. Ну и такой очень такой напряженный аспект вот, будет 8 сентября между Солнцем и Сатурном, восвоясь в день рождения Москвы в конце этой недели. Суббота, воскресенье, дорогие друзья, Москва, сожженная украинским пожаром, должна трепещать. Влад, ви сказали про те, що може щось взриватися. Зробили велике порівняння з Чорнобильською АЕС. Зараз активно вся увага прикута до Вижгородської ГЕС. Чи є велика загроза для неї в цей період? Ну, враг буде в очередний раз намагатися уничтожити дамбу, затопити Київ. Опять ж у нього це не вийде, дорогі друзі. тому можете спокійно не мануватися. Да, опасне момент і найбільший удар. Они значит, нанесли полы городской, городской ТЭЦ, или как она там, без гидроэлектростанция. Но там уже выставлен в то, в то место наш Патриот, и он уже будет как бы, смотреть и отбивать эту угрозу, потому что ровно туда не был выставлен в прошлый раз Патриот. Но мы уже учимся на своих ошибках, ну а теперь Патриот очень будет следить за тем, чтобы ни одна бомба не упала на киевское водохранилище. Добро пожаловать, Влад, двигаемся дальше. Будет ли Польша и страны НАТО сбивать ракеты над Украиной в будущем? Вообще-то идеально, если бы они сбивали эти ракеты где-нибудь над Россией, потому что понимаете, в чем дело? Поляки не будут нести ответственность за то, что они будут сбивать российские ракеты на территорию Украины. А эти обломки ракет могут падать на роддома, я не знаю, там, на детсадики, там, на школы. Может, ну, поляки просто стрельнут и все, а куда там полетит эти обломки там, или что, разрушит, да. Ну, например, по некоторым данным, значит, обломки ПВО стали, значит, тем фактором, что наш первый F-16, к сожалению, разбился, иначе бы наш летчик в любом случае бы его бы спас, если бы не было какого-то прилета в него, неважно, то ли это ракета, то ли это обломки какой-то ракеты, в любом случае, видимо, он уже был мертв, когда значит, какие-то осколки попали в него, иначе бы он просто катапультировался. Ну, я могу сказать только одно. Поляки должны сбивать значит, на своей территории русские ракеты, либо сбивать уже над российской территории. И ни в коем случае не сбивать над нашими, над нашей территорией. А если они хотят, чтобы, мы, чтобы сбивались а ракеты, не, долетят, не долетали до них, Пускай дают нам свое ПВО и свои F-35, дорогие друзья. И мы с удовольствием будем, значит, их, получается, ПВО работать на Западной Украине. Не секрет, что, значит, практически там полностью не закрыта эта вся ситуация у нас на Западе Украины. Там нету, значит, патриотов, нет так необходимых, чтобы прикрывать западную часть. Поэтому поляки вот так они обеспокоены. Ну, дайте свои там Патриот, два Патриота, там, не знаю, новые самолеты, американские невидимки, F-35, и все, мы все будем сбивать сами. Ну, я считаю, что это неправильно, да, сбивать ракеты на, на чужую территорию. Либо вы в содружестве с нами будете их сбивать, либо сами по себе вы не имеете права это Повністю із вами погоджуюся, тому що срівно жертви від збиття зрозуміло, що є. З'явилася інформація в інтернеті на рахунок того, що Путін а, збирається їхати до Монголії. А чому він хоче туди поїхати? Якщо поїде, власне чи загалом поїде він? А що хоче там зробити? Мета цього візиту. Но он уже почти там. Сегодня он проводит занятия двойник Путина с, с детьми. Видно, что это абсолютный двойник. У него вот так часы прямо на сходят на правой руке. У настоящего Путина всегда часы прям четко так были конкретно это, привязаны к телу, я бы так сказал, которые не могли даже шевелиться. Сразу видно, что ему очень неудобно на правой руке носить часы, потому что двойник Путина всегда их носил на левой руке. Сегодня он находится прямо, значит на территории Монголии, по крайней мере, значит, э, та часть э, украдена у Китая, вот где он э, проводит э, этот э, урок номер один для, для этой школы, да? то есть Тыва, Тува, это та дорогие друзья, территория, которую Сталин украл после войны, с, после 45 -го года у Китая. Кто не знает, и там у нас из Тувы этот самый, э, этот э, бывший, бывший, как бы э, главком российской армии, кто, никто еще не помнит, Шойгу есть такой вот. А, ну, поэтому а там добраться от Тувы до Монголии, там можно и проехаться, даже не обязательно на самолете лететь, поэтому Ламбатор там совершенно рядом. Поэтому абсолютно ясно, что будет он там находиться. Главная задача все-таки уломать, значит, значит, с газовым потоком Сила Сибири-2, потому что Сила Сибири-1 построен в Китае, Второй проект, это, значит, идет через Монголию в Китай. Вот он собирается, вот, и раз не хочет Китая, силу Сибири-2, ну, хотя бы, о том, чтобы она в Монголию ушла, будет уламывать. Ну, и самое главное, показать, а я ничего не боюсь, арестовывайте меня, но ну, вы не сможете. То есть, в очередной раз он, двойник Путина хочет показать, что все вот эти мировые системы, тот же ООН, тот же вот эти... Вот всякие вот эти, я бы так сказал, законодательные структуры, они не работают в этом мире, и они все морально устарели. Поэтому он с удовольствием туда едет. Сами понимаете, что это не настоящий Путин, потому что настоящий бы Путин никогда бы не пересек границу Российской Федерации, если бы у него было хоть полпроцента опасности, что его возьмут в Гагу и отвезут туда в трибунал это был такой трус, что просто невозможно. Ну, а это даже если его схватят, он в любой момент может сказать, что я что не настоящий Путин. Возьмите у меня ДНК, сравните э, с моими э, якобы дочерьми, э, значит, Екатериной Тихонова и этой самой, Воронцовой, да, Мария Воронцовой. Ну, если я хоть совпаду по ДНК, значит, я настоящий Путин. А если не совпаду, или меня, я потому что глуп. <свят> вот, и не имею никакого отношения, значит, к настоящему Путину. Тем более, совсем недавно, значит, его обозвал Путина, что это не дублер, если у нас Песков сказал, это не дублер, подразумевая в голове, что это дублер. А вы знаете, дорогие друзья, ФСБ и КГБ всегда Двойников называли дублерами. Никто, не из, получается, из Пескова не вытягивал это слово дублер. Он сам проговорился. Поэтому в Монголии будет дублер Путина и будет пытаться все-таки склонить значит, к газовым поставкам значит, в Китай и Монголию. Ну а с европейскими газовыми поставками у него все хорошо. За последний квартал Европа купила больше сжиженного газа у России, чем у Соединенных Штатов Америки. Привіт, Європа, і спасибо вам за огромну підтримку Російської Федерації. Влад, ще одна сенсаційна новина, можна сказати, з'явилася в мережі вже кілька днів. Вона блукає інтернетом на рахунок Лаврова, начебто, він відправився на концерт до Кобзона. Чи дійсно це так? Хочеться, від вас повідомити. Я просто бачу, я одразу, коли виділила цю інформацію. У мене дійсно такий символ. Кстати, я делаю натальная карта рождения, годовые соляры. Ссылочка под описанием этого видео. Заказывайте у меня. А также отвечаю на конкретно поставленные вопросы. И когда вот конкретно появилась эта информация, мне тут уже одна из клиенток позвонила. Да, у меня там в Штатах есть клиентки и в Америке, то есть и в Мексике, и в Японии, где угодно там. И вот одна клиентка из Объединенных Арабских Эмиратов меня спросила, что с Лавровым и был такой символ человек, растянувшийся на кровати с запрокинутой головой. О чем я сказал, что лежит в реанимации, что у него очень плохо с сердцем, поскольку Луна находилась в знаке Льва, это сердце, в доме катастроф и опасности ухода из жизни. Но такое ощущение, что вот кризисная стадия миновала, его, скорее всего, откачали, но жить ему осталось недолго, и даже если мы увидим его сейчас в ближайшее время где-то в СМИ, а скорее всего, он сплывет, показывает, что он живой, здоровый. Как в свое время он ездил, значит, на G20, помните, он там вместо Путина был в Индонезии на острове Бали. И тоже его там схватило сердце. Но ну, опять там его тоже откачали. Ну а чувак, который пьет коньяк и курит большие сигары, долго не живет, да? особенно когда ему почти 80 лет. А поэтому на этот раз обошлось, но, думаю, это ненадолго. Дякую, дуже цікаво. І ще у нас є одна е, така дата, досить визначна у вересні, осіннє рівнодення. Що важливо влад знати про нього? Ну, наші древні предки вони його празнували. Це да? був такий праздник СД, це некий такий збур урожаю. Древні руси, древні, ну ті руси, які в Київській Русі жили, в Москві, вони навіть був такий, отдельный праздник, сбор урожая, да. И именно вот у нас в этот, в этот раз будет в 15.43, 22 сентября, солнце приходит в знак весов, и осеннее равноденствие. Поэтому, на самом деле, 22 числа его надо в этот раз праздновать, потому что у нас високосный год, и получается, что немножко даты уплыли на один день назад. И получается очень интересная ситуация, что вокруг костра, там люди хороводы кружили, там круги, там празднования устраивали, да. Но это еще, еще и разделение разделения света и тьмы, добра и зла. То есть нужно было, конечно, полностью чиститься, вымывать дома очень хорошо, выбрасывать ненужную мебель, как это делают итальянцы на Новый год. Ну, в общем, полностью очищаться и приводить себя Порядок. Ну и наши предки славяне всегда праздновали Новый год именно осенью, именно в день, значит, осеннего равноденствия. Вот такое тоже было. Они сначала праздновали весеннее равноденствие, а потом уже был период, что они в осеннее равноденствие праздновали. Вот поэтому очень такой святой, хороший, значит, день. И не случайно, что там рядом совпадает, по-моему, еще Праздник значит, радження святої Богородиці там примерно рядом, да теж как бы вот з чисто, с, чисто с точки зрения християнства тоже накладывается этот праздник совершенно рядом там. Дякую. А з якою метою Кабмін ухвалив постанову про забезпечення українців проти газу? Вони щось розуміють, знають і як завжди не говорять. Ну, слушайте, нужно ко всему быть готовым, да. Видите, там пересматривают доктрину применения ядерного тактического оружия, значит, в Российской Федерации. Потом понимать, они могут устроить какую-то ядерную провокацию, ну и применение химического оружия, это они запросто могут сделать. Да, ну в общем, враг очень опасен, особенно КГБисты и фсбисты, как только они приходят к власти. Всегда может разразиться какая-то ядерная или Третья мировая война. Ну, помните, Андропов у нас праздновал... Ну, был в 82-83 году, управлял Советским Союзом, тоже был киргиз. Тоже был такой очень опасный тип, тоже такой в очках, очень ужасный. И говорят, что муштрували детей в те времена, кто в школу ходил, что приучили... Ну, Готовили детей в школах к военной тревоге, их водили в подвал, что не дай бог ядерная война. И действительно там октябрь-ноябрь месяц 83 -го года чуть не случилась ядерная война, особенно после сбития южнокорейского самолета, значит, который был сбит Советским Союзом. Поэтому там тоже был мир на грани войны. Поэтому когда КГБ находится у власти или КГБ у власти, ждите беды, ждите Третьей мировой войны. Ну а противогазы говорят только об одном, что мы готовимся к большой эскалации этой осенью. А всегда комета, которая вот летит, она очень опасная. Кометы просто вносят хаос, умятятся, так говорили астрологи, и жди беды. Ну и кометы предвестники больших болезней, либо большой войны. А тут еще у нас коридор затмений, поэтому правильно готовиться, можно ждать чего угодно от этих пришибленных спецов из Российской Федерации, которые там в Москве находятся. Особенно после того, как мы начнем бить по Москве. Понятно. А, Готовят ли россияне на разе контрнаступ в Курской области? До чего готовиться нашим воинам? Ну, я не вижу контрнаступления у них до, до конца осени. Только когда листья спадут, они смогут что-то делать, бить своими фабами по, по нашим войскам. А пока листва все. Наши там сегодня в одном селе, завтра переехали в другое. А, в леса там, там, понимаете, там всегда были партизаны, в этих курских, орловских лесах. Поэтому, так же, как и в Беларуси, там полно лесов, там невозможно каким-то образом выбить наших от слова совсем. Только тогда, когда полностью не станет листва, и начнут летать дроны их, и разведчики, и будут разведывать, где наши находятся, тогда начинается для нас опасность. Ну а так как у нас картина резко поменяется после выборов в Соединенных Штатов Америки, любой президент, который победит, будет намного лучше уходящего Джейка Салливана. Видите, я подчеркиваю, что Джейк Салливан главнее, чем даже нынешний значит, президент, который в очередной раз ушел в отпуск, да, Джо Байден отдыхает на море, Понятно, что уйдет Джейк Салливан, и нам станет намного легче. Нам хотя бы разрешат бить атакам по Москве. Понимаете, в чем дело? Сейчас просто нам запрещают это делать. Но как только после 5 ноября уходит администрация, практически все, они уже будут списаны, уже Зеленский МИК ни на кого не будет обращать внимания и будет бить атакансами, стормшедовыми туда, куда нужно бить, куда он посчитает нужным. А это военная цель в Российской Федерации. Прежде всего, это Москва. Влад, будут ли позбавлять мандатов тех депутатов, которые выехали за кордон протягом войны? Я скажу даже больше, значит, их будут вылавливать теперь. Ну, а, а я вам скажу больше, тот человек, который сейчас народный депутат Дмитру, который уже находится в Лондоне, его там уже сфотографировали, я мне даже выслали в телеграм-канале, который через молдовскую границу сбежал, да, вот, я думаю, его экстрадируют просто, да, и вернут в Украину. Это уже однозначно это вопрос принципа. И поэтому все беглые народные депутаты будут возвращены, экстрадированы значит, в Украину. Я в этом абсолютно уверен. Вот, им, вот точно им ничего не поможет, особенно если они... Ну, главное условие, чтобы они и был указ Интерпола по ним. Вот Интерпол, если будут отправлены, да, пусть по их делу, то их будут возвращать. А я знаю, что по крайней мере, этого народного депутата, или он все еще народный депутат, Дмитрюка есть, как бы, Интерпол его должен задержать.